Да, какой-то да, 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 Откуда, да, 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 да,

Мене звуть Наталя Петрівна. Я приїхала до вас із Запорізької області. Маленьке містечко, Дніпрорудне. У нас живуть шахтарі. Всього 20 тисяч, але містечко доволі скажімо, активне і люди люблять подорожувати. На Полтавщині я вперше. У нас рекламний тур, ми його називаємо інформаційний або рекламний тур. Нам, Організатори туру показали всі об'єкти. Я ну може не всі, а так, але багато об'єктів відвідування для туристів. Чим вони можуть відлічатися від об'єктів, наприклад, других областей. Це те, що тут все чисто українське. Воно таке, е, воно самобитне і це те, що має Україна, і чи має е, пишатися Україна. І це, от на даний момент, це е, музей гончарства. Це дуже було несподівано, тому що я не, не, не сподівалася таке побачити. І для мене це було дуже несподівано. Музей дуже гарний, і він, він зовсім не на що не схожий. Меня зовут Олександр. Я приїхав з города Харкова. Представляю фірму Аберігтур. В Апошне первый раз. Очень впечатлен. Мне очень понравилось вообще отношение работников вашего музея, да, как, вот. как люди с такой любовью собирали все эти экспонаты. И это помогает людям вернуться к вот, корням своим. Вот узнать. Это очень важно, особенно сейчас, узнать откуда мы, кто мы, да, вот наше прошлое. Соприкоснуться с природой, соприкоснуться с душой украинской. Я думаю, что у вас большое будущее, и, э, и желаю вам успехов. Вот. Спасибо вам огромное. И мы вам делаем. Ост... <звуки> <звуки> Дякую. Это нам подарок. Я представляю город Новую Каховку, Компа... туроператор «Финис в принципе, я представляю вообще такой небольшой регион. Таврийские объединения Территориальный громад. Это четыре небольших города. Каховка, Новая Каховка, Береслав и Тавриск. И два района, Каховский и Береславский. В принципе, ну, я вам скажу честно, вот то, что я увидел здесь сегодня, вот сейчас именно, это лучшее, что вообще есть, наверное, у вас в Полтавской области. И там можно по-разному относиться к тем вещам, которые нам показывали там, но вот по большому счету, знаете, вот это ощущение такое, что ты вот э, вернулся куда-то вот в тот свой родовой формат, туда глубоко-глубоко в древние времена, где ты э, когда-то были твои прадеды, прадеды, которые вот это все делали, и, наверное, для Украины вот глина это, наверное э, это такая родовая вещь, которая по большому счету имеет огромное сакральное значение. Я, честно говоря, я не ожидал. Вот по большому счету я сейчас хожу, как, знаете, вот бывает такое ощущение, говорят, как, как э, этого, быком, молотком между глаз. Так примерно такое ощущение. Очень красиво. Очень необычно, очень много вещей. Если вы еще чуть-чуть некоторые вещи, скажем, здесь что-то э, уберете, а чуть-чуть добавите такого э, народного, это будет лучше вообще, что можно было бы показать, вот привозить сюда иностранцев и показать, э, что такое душа Украины вот здесь. Потому что глина и то, что вот делают ваши люди с глиной, это здесь невероятно, это прекрасно. Вы молодцы. Я думаю, что вам просто нужно сюда возить людей и создавать какие-то вещи, такие, знаете, немножко более... Да, что-то такое, знаете, вот театрализованное, возможно, что-то вот... Вам через глину нужно показывать вот все эти вещи э, истории Украины, древней, там, начиная там от Триполя и заканчивая там всеми остальными. Потому что, в принципе, глина, она в мировом значении, она везде, как бы это была первая посуда. Но вот так сохранить многие вещи, как у вас они показаны. Я вот объездил весь мир, я вам скажу честно, не очень много таких вещей видел. Красиво, молодцы. Я вам желаю самого наилучшего и желаю, чтобы э, вот вы смогли найти э, тот вариант, когда бы вы через глину показали душу украинского народа. Спасибо.